Короче, для нас, вот видишь, ты обращаешь внимание, начинает вот такие вот, это самое. Опа, стрим с природы, что жарим? Пока ничего, но планирую... Ой. Сейчас. Так, что я? Тормозок сейчас я покажу. Ну, в общем, какой-то один вылез вот. 25. Папа, скажи, почему ты такая никчемная мразь и ничего не умеешь к 40 годам, кроме как пихать в жопу стропоны и просить донаты постоянно? Ты даже угли не можешь сделать. Когда алименты маме заплатишь? Мне стыдно, что у меня такой отец. Но ничего, скоро приедут дяди Зукальды, и шашлык уже будет из тебя грязная тупая свиноматка. Позорище. Ну вот какой-то там ненормальный, видать, проснулся. И по Ренасу прошелся, и по мне, так что бывает всякое. В общем, вот курица будет. 2 упаковки курицы по 500 грамм каждая. И будет еще картошка. Ну вот я пока положил рядом 2 картошки, а вот еще у меня картошка тут. И буду заедать это салатиком. Я еще планирую обжор на все это сделать. Джелена, это бесполезно, Джелен. Это больные люди. Так. Нормально? Ну вот картошку я пока положил рядом с краю. Так, надо еще помахать. Удачно, как я эту штуку взял. Евро 20 стоит. Ренас, мало кто что хочет. Не обращай внимания. Шли всех на 3 буквы. И все. Кто тебя оскорбляет, я имею в виду. Сейчас приду.
Здоров, комрады, подписчики, подписчики, случайно зрители. Так, картошечка не готова, конечно же, нифига. Только нагрелась немножко. Сейчас все будет. Супер-пупер. 25. Уважение. Здорово, братан, здорово, здорово, уважение, здорово. Спасибо тебе большое. Спасибо, Иней. Спасибо, что заходишь. Спасибо, очень приятно. Спасибо, братан. Тащи курицу, Влад. Влад, у тебя картошка жарится, не печется. Ну, мне кто-то сказал, положи рядышком. Я положил. О, рабочая рука, сразу видно. Рабочая рука. О, работяга на заводе. О. А вы мне говорите. О, вот какие труды. К углям ближе. Да каким углям? Ну там нужно, чтобы костра не было. Иначе она сгорит. Просто ведь у нас же было голосование, что ждем, пока полено прогорит. Типа того. Вот мы и ждем. Да. Нет, я курицу не мариновал, нет. До ночи дотянем, да... Не. Не дотянем. И тут будет вообще полнейшая темнота. Вы ничего не увидите. И призраки здесь будут еще. Очереди к печке нету. Нет. Нет никакой очереди, нет. Ею почти не пользуются. Ей только пользуются, когда, ну, в редких случаях, когда какой-то праздник у кого-то, там, день рождения, там, я не знаю что. Потому что у людей, у большинства людей либо свои печи в домах, да, либо они ходят в какие-то там рестораны, бары, таверны. Вот.
То есть мало кто вот тут вот. Ну я серьезно говорю, вот живя здесь, не помню сколько лет, да. Ну я же наблюдаю все время, да, как бы. Ну, очень редко пользуются. Очень. Очень, это действительно, это значит, что гипер-мега в триллионном кубе очень. Бывает, подростки собираются, а бывает и это самое, вот как недавно было, я показывал, когда задний двор обзор делал, там здесь вот было как раз очень много людей. У кого-то там из детей день рождения было, наверное. Обжор я выпустил на третьем канале. На третьем канале, ссылка в описании на него. Вышел новый обжор. Ну, на данный момент, когда вы будете смотреть это видео, он уже будет не новым. Но, в общем, только что вышел обжорчик на третьем канале. И Майнкрафт вышел сегодня на игровом канале. Так углей-то тут пока особо-то нет. Угли я потом посыплю, будут угли. Углей тут особо-то нету. Взял, потушил. Но ничего. Что он делает? Разжигаю. Начинаю курицу на противне. Да она сгорит, братан. Ну что, когда у меня кошка была, что, вместо этого самого, вместо того, чтобы песок покупать там в магазине, мне посоветовали, говорят, типа, а что ты, это самое, бери песок с пляжа. Мне дали чемодан, ну, с которым путешествует, ну, такой, на колесиках, как бы. Я поехал на Точиле, на пляж, песка засыпал чемодан, но, конечно, целый я не смог засыпать, потому что это было очень тяжело, песок очень тяжелый. И, в общем-то, вот, и у меня не было проблем с кошачьим туалетом вообще. Это очень удобно. И в естественную среду ходит, как бы, кошка. Ой, блин. Надо посидеть чуть-чуть.
Так. Спустя много-много часов я все-таки решил полено в сторону убрать. Позбивал углей с полена. По сути, у нас углей почти нету. Но у нас есть угли из пакета. Заблаговременно купленные угли. Ой, ебаный в рот. Вот угли из пакета. Вот угли из пакета. Вот угли из пакета. Так. Сейчас техническая эта штука. Так. Нормально. Звук пропал. Все, звук включил. Спасибо, что сообщили, что звука нет. Почему-то, когда падает, у меня все время звук отключается. Так, короче, у меня там батарейка скоро сядет, я боюсь, в видеокамере. Надо действовать. Надо действовать. Ну, я думаю, этого хватит, наверное, я даже не знаю. Да, наверное, хватит. Так. И сейчас мы обратимся к помощи нашей поджиги снова. Почему ничего не горит? Ничего не горит. Непорядок. О. Раздуй. Распределить по мангалу. Но сначала, наверное, надо раздуть. Все-таки, наверное. Действительно. Что-то тут раздувать-то особо нечего, кстати. Что-то раздувать-то тут и нечего. Тут раздувать-то нечего. Блин. Не, ну реально тут что-то... Хотя нет, что-то там виднеется. Что-то... О, что-то начинается. Что-то начинается потихоньку. Ой, ну сил нет. Я, наверное, сегодня похудел на пару килограмм. Что ты будешь делать? Это несерьезно. Это несерьезно. Нужна помощь поджиги все-таки. Ой, я ее не открыл до конца. Блин, облился поджигой. Черт. Черт, все руки теперь в этой штуке. Ой-ой-ой.
Ох, да. Тяжело, тяжело. Сейчас руки вытру. Протру. То вдруг руки еще загорятся.